Молитва наемника. Прости, народ, меня, прости, что извергом я продал душу. Мне до могилы крест нести. Воспоминания меня душат. Я столько грабил, убивал, не знал я к людям сострадания. За деньги смерть я раздавал, не ожидая наказания. Мне не забыть ее глаза, в них столько русского простора. Убить, начальник приказал, убить, не чувствуя укора. Я помню мальчика в пальто, на моего похож он брата. Его я убивал за то, что испугался его взгляда. А тот с портретом Ильича, его я добивал прикладом. Он лишь стонал, он не кричал. Я ж после получил награду. Они мне снятся по ночам. Я видел их в преддверии рая. Они не сдались палачам. Прости за них, страна родная. А впрочем, сын я не родной. Я словно ворон на кладбище, опустошенный хмурой злой. И месть народа меня ищет, и мучит страх по вечерам. Старушка-мать меня ласкает, что отношусь я к палачам. Старушка бедная не знает. Я всех расстреливал подряд, детей сиротами оставил. Мне сыновья в глаза глядят, не зная, что я жил без правил, что я тирану помогал, лишал народ свободы слова, что совесть кровью заморал, что был я зверь на все готовый. Я не герой, я трус и враг. Мне не слагают песнопения, меня лишь ожидает мрак. И нет прощения, нет прощения. Позор ельцинским палачам!